Приватному акціонерному товаристві Кримський титан працює більше п'яти тисяч робітників. Кожен з них особистість та професіонал свого діла. А багато хто ще й має різноманітні талани. Вітаю! Ви дивитесь програму Я так вмію. І саме дивовижним здібностям працівників заводу ми присвячуємо нашу програму. Ми звикли до класичних видів мистецтва: живопис, музика, театр, танець, фотографія, література це вічні безцінні загадки культури, що творяться поєднанням нот, слів, людської фантазії, пластичності, рухів і навіть паперу. Дивовижно, але із такого звичайного, на перший погляд, примітивного матеріалу теж можна творити справжнє мистецтво. А зветься воно оригамі. Героїня нашої сьогоднішньої програми Галина Луцько почала займатися цим видом мистецтва нещодавно. Але її витвори можна без зайвого перебільшення називати справжніми шедеврами. Я дочь виходила замуж і що то хотіла ім своїми руками. щось. Ось так виглядав перший витвір, зроблений Галиною Миколаївною. Зробила вона його за допомогою техніки модульного оригамі. Модульне оригамі техніка складання оригамі, яка, на відміну від класичного, використовує у процесі складання кілька аркушів паперу. Кожен окремий листок складається в модуль за правилами класичного оригамі, а потім модулі з'єднуються шляхом вкладання їх один в одного. Необмежена кількість листів дозволяє з легкістю створювати великі моделі зі складною структурою. Вообще, я такой человек, что мне вот все интересно. Я говорю, чуть-чуть вот и вязать начала, хотя я раньше практически не вязала. Сейчас тоже такой вот маленький там что-то, вот сумочку связала, там шапку, но вот это, я не знаю, мне это вот вообще очень нравится. Вот другие говорят, ну вот сидеть а даже очень долго, все-таки вот такая штучечка. Вот на вот большого лебедя двойного нужно где-то 1600 штук сделать вот таких. А как вот эти элементы правильно называются? Э, Модульные, э, ой, модули вот это называется. Вот слаживается так. Ну, я не знаю, я вот сижу, во-первых, сижу играю. И тут же вот я это делаю. Ну, я я такие, вырубит, вот играю, балду, там буквы подбираешь, там же играешь с людьми. И, допустим, кто-то пока там отвечает, пока ты сидишь, вот что-то нужно делать. И вот я так и занимаюсь. Мне очень нравится, и вроде бы как и не в тягость. Мне очень это понравилось, и я вот начала заниматься оригами. В мастерстве оригами единым рабочим материалом есть папир. Творение оригамных фигур вымогает от мастера посидчивости и терпения сложность я считаю ну это на мой именно взгляд вот как я допустим новичок в этом деле сложность это то что ну, во-первых финансово. это все равно тоже если чисто для себя это хобби все-таки это покупать очень дорогая вот бумага цветная потому что она продается поштучно. Потом это все делается без клея. Можно на клею, но, допустим, сделать форму, если ты вот садишь на клей каждую штучечку, форму выгнуть так, как тебе это нужно, оно не получается. Поэтому это все такая хрупкая работа, и она ручная, довольно-таки трудоемкая, потому что это занимает очень много времени. Допустим, я вот попробовала бисером, я дерево собрала за неделю. Ну, вот я самая простенькая взяла сакуру вот там. Может, я, конечно, сделала ну, не очень хорошо, но, по крайней мере, я его собрала. А, допустим, вот лебедя я делаю, ну, за неделю я его не сделаю. Я считаю, что умение приходит со временем. Делаешь, и оно, учишься. Что-то, что, что какие-то недоработки уже видишь, что-то улучшаешь, усовершенствуешь. Вот, допустим, я сразу вот резала, представляете, когда начинала только первый раз, вот у меня сразу до меня не дошло. Я брала вот каждый листик, вот каждый листик вот так чертила, каждый листик резала. А теперь вот я, допустим, ложу так, чтобы на ну, ножницы взять, несколько листиков, один листик расчертила и начинаю резать. И все. А потом вот слаживаешь и делаешь уже фигурки. Я стараюсь, вот много наделала модулей, а потом уже что-то собираешь. Існує безліч версій походження оригамі, але можна назвати точно, що це мистецтво здебільшого розвивалося в Японії. Оригамі стала важливою частиною японських церемоній. Самураї обмінювалися подарунками свого роду символами вдачі, що були складені з паперових стрічок. У 60-х роках минулого сторіччя мистецтво оригамі стало поширюватися по всьому світу. Першим отримало розповсюдження саме модульне оригамі. У ньому модулі тримаються лише за рахунок сили тертя. робиш, а 4 Покупаєш печатна бумага. А эта цветная, цвітна продається поштучно, звісно. Сегодня я покажу, как можно вот такую, это получается как, ну, как он будет называться правильно, это как тельце вот получается у лебедя, потому что там у него получается крылья два вида, и вот сверху как вот ложится вот такая вот шапочка. Спочатку треба зробити модули, за допомогою яких потім будемо робити витвир. Листик берешь А4 формы, ну и ты его линуешь так, чтобы у тебя получались все прямоугольнички одинаковой формы. Ну и, естественно, их вырезаешь. А какой длины должны быть, получается, эти прямоугольники? Ну у меня, вот, допустим, вы знаете, вот вроде бы все листы, вот покупаешь, получается одинаковой формы. Вы знаете, когда начинаю, допустим, вот я когда режу, я всегда потом одну вот такую вот заготовочку, я себе оставляю. И, допустим, их черчу, чтобы легче было. Вот сложила их. Вот так. Беру карандашком. Раз, раз, наметила так же сама с другой стороны. А если вот когда светло на улице, я положила, ну, еще старинный метод, да, на стекло, начертила себе все, что мне нужно. Ну, естественно, я каждый раз составляю такое. Но ну, бывает, что вот оставила, купила бумагу, приношу, а у меня не сходится, или остается, или это, ну не будет обрезать, допустим, маленький, но если ты сделаешь, допустим, у тебя больше получится, уже у тебя модуль получится совершенно другой, приходится обрезать и до края, тогда я начинаю все заново новый, ну получается, чтобы обязательно была прямоугольная, Ну, в основном у меня где-то так получается ширина где-то 4, 2 и 4, 3, но ну, до 4,5 сантиметров, а длина где-то 7, 3, 7, 4, вот так вот сантиметров тоже если допустим чуть-чуть ты там съехал или неровности ничего страшного оно все это не будет видно сколько на большого времени нужно 1600 нужно быть очень терпеливым, наверное, да, чтобы... Ну, вы знаете, у меня очень много терпения, усидчивости. Мне даже как-то, вот, допустим, если я перенервничала, я вот сажусь, мне очень хорошо успокаивают нервы. Так что вот кто хочет, допустим, заняться таким видом, я советую. Ну, вот берешь каждый листик, потом вот так нужно слаживать пополам. И опять пополам. Потом вот этой стороной, которая изогнутая, ложь на стол и заворачиваешь. Делаешь как самолетик. Потом вот так загинаешь уголки. Вот такой вот у нас получается модуль. После того, как было сделано достаточную количество модулей, можно приступать до створення фигуры. Ну, вот мы сделали такие вот заготовочки. Потом берем, значит, собираем кармашек в кармашек. Они очень прекрасно входят в кармашек. Одеваем. У нас получается сразу два, два ряда собираются. Я так этот низ соберу. Вот они видно. Получается один ряд. Он получается в серединке. Один ряд будет сверху. Потом последующие у нас ряды будут собираться в шахматном порядке. Вот идут, видите, один модуль и второй. И мы одеваем на средние. И так потом все последующие ряды опять на средние. У нас получается вот так вот, вот заготовочка смотреться. Так собираем ряд, ряд за рядом пять рядов. Так, раз, два, три, четыре. Нам еще ряд. В каждом ряду сколько таких модулей? 12. Ну вот мы собрали 5 рядов, а теперь нам нужно разделить на пополам и идти на уменьшение. ну получится такое вот как конусообразное. Мы разделили и идем работать опять же белыми модулями. У нас только будет идти ну, для красоты окантовочка. Это как наряд вроде бы. Вот у лебедя. Второй ряд опять же также идем по шахм... Шахматном порядке. Дели оранжевые, пошли опять белыми. одно оранжевое добавляем, все остальные опять да. Белые, да. И обязательно, чтобы они, вот видите, когда одеваешь, начинаешь белую, они идут вот в таком порядочке. И так каждый ряд. У нас будет сейчас идти на уменьшение, потому что мы, получается, снимаем. Вот у нас получилась вот такая вставочка. Это третья вставочка. У нас еще одна здесь такая есть, но та делается побольше. Это вот третья вставочка, которая вставляется лебедь. И у нас вот такой получается шикарный лебедь. Лебедь складається з трьох частин. Окремо робиться підставка, за рахунок якої він буде триматися. Окремої уваги заслуговує шия лебедя. Ось вот як ми тут збирали круг. Также самое здесь только 30 модулей, и мы его собираем на 15, 15 рядов подняли, все, остановились, и потом мы делим. Значит, у нас получается на шею идет 6 модулей, на хвостик идет 4, и у нас на каждое крылышко по 10 модулей. Вот это мы все разделили, но я делю, чтобы было легче, сразу цветными поделила. Сразу в первую очередь я делаю вот для шейки сюда выемочка такая у нас идет. Ну получается он же круглый, а потом сюда мы добавляем, чуть-чуть поднимаем эти модули и получается здесь у нас ровненько здесь чуть-чуть приподнялось -чуть и приподнимаем хвостик ну хвостик тут буквально на три ряда только поднимается ну и все и постепенно ну получается нужно одинаково собирать потому что я как-то пыталась собирать допустим одно крыло потом другое и у меня ну, не получается так нужно идти сразу по кругу и собирать оба крылышка вот собираешься так же сам вот по принципу собираю З цієї сторони я, значить, йду на уміншення. А здесь у нас виходить ось така красива. бачите, зібирається рівненько. Получається, вони входять потом друг в дружку. Залежно від способу з'єднання модулів між собою можна отримати ту чи іншу конструкцію. Моделі модульного оригамі можуть бути як плоскими, так і тривимірними. Перші зазвичай представлені багатокутниками. Їх називають підставками. Зірками, вертушками і кільцями. Другі ж правильними багатогранниками або їх композиціями. Як у справжньому майстер-класі ми також спробували зробити витвір за допомогою техніки модульного оригамі. Спочатку ми беремо біно. Слаживайте концы, чтобы были ровненько. Хорошо вот так вот придавили. Теперь пополам. Верхние, там где согнуты, это будет у нас наверх. Ложки делайте самолетик. Чтобы она прямо по изгибу, да? Можно чуть-чуть наискось, -чуть, но не очень сильно. Потому что если очень сильно, они получатся такие вот получился вот такой самолетик. Выворачиваем на другую сторону. Теперь вот эти кончики загибаем вот так вот, треугольничком. Снаружи, да? Не, вот сюда, в серединочку. Вот так? Да, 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 вот треугольничком вот так вот. И вторую сторону. Но стараться, чтобы вот на вот эту часть, на верхнюю, не заходила, потому что когда начнешь выгинать. Не, ну если совсем чуть-чуть, то незначительно, а если сильно нельзя. Uh -huh. Ну вот мы согнули и потом вот это заворачиваем наверх. Ну, Все, и Вот так? Вот да, вот у нас получился модуль, вот наши кармашки. Вот кармашки, в которые можно в следующий модуль вложить. Берите в беру. эту руку, в эту руку берите. А, вот в эту. Вот так? Вот так. Вот. Да. Угу. Кармашками к себе. Чтобы вы видели кармашек. К себе, не ко мне кармашек. Ну, ну, к себе ну, ложите. Кармашек, так, все. теперь берете. Так же самое кармашек к вам. И вы в кармашек вот в этот соите. Одну. Вставляете, да. Вот так. Да, прям. Все. Теперь берете следующий. Смотрите. Вот этот, который мы только что вставили на него теперь мы не в него а на него одеваем следующий вот у нас вот такая получается вот так? да вот у нас видите как получается mm -hmm. следующий берем опять теперь этот который мы одевали теперь мы опять в кармашек Aha. один в него другой на него да, да. теперь опять же на него mm -hmm. и так вот мы собираем собираем а потом уже последний Правильно у меня получилось? Правильно. Вот еще собирайте. У нас получится круг. Можно одновременно собирать, ну, допустим, 3-4 даже ряда, а потом уже его соединить. Но я, допустим, соединяю сразу, мне так проще. Вот смотрите, у вас что получилось. И у вас так получилось. Вот смотрите, я потом одеваю сюда модуль в кармашке, сюда в кармашек. И у нас получается Соединение. вот так. Вот мы соединили, видите, что получилось. А потом, а потом, когда мы уже идем в следующий ряд, мы идем не на них одеваем, а идем. Вот видите, один модуль и второй. А мы берем посерединочки и на них одеваем. И так каждый потом ряд. И потом последующий так же самое. В шахматном порядочке. И так вот по кругу идем. И следующий ряд. А потом следующие ряды, смотрите, вот этот вы уже поняли, ребят. А -а -а. Следующий ряд, когда мы начинаем там собирать, мы опять же не на, не на них одеваем, а вот опять вот так одеваем. А -а -а. И пошли опять по кругу. И так каждый круг. А там уже потом дошли, допустим. Ну, эта схема есть, и уже когда, допустим, надо там разделять, там уже все понятно. Ну, вот, очень прекрасно. Все виходить. Якщо захотите, можете зайнятися. Можливості паперу надзвичайні птахи, метелики, абстрактні геометричні фігури, космічні кораблі, символи дружби і любові все залежить від вашої фантазії. В оригамі є тільки дві складові: це ваші руки і папір. Це унікальне заняття для всіх і кожного, для трирічного малюка і математика на пенсії, для тата у вихідний і вчителя на уроці. Кожен знайде в оригамі те, що йому близько та цікаво, і нікого оригамі не залишить байдужим. Спробуйте, і ви не пожалкуєте.